Вы когда-нибудь замечали, как много шума стало в современном мире? Нас окружают люди, которые постоянно кричат о своих успехах, выставляют на показ мнимое богатство, хвастаются связями и громко спорят в любой компании, пытаясь доказать свою правоту. Они говорят без умолку, перебивают собеседников, заполняя собой все пространство. Кажется, что именно они, хозяева этой жизни, сильные, уверенные и успешные воины. Но остановитесь на секунду. Присмотритесь к ним поближе, когда маски сорваны и гаснут экраны смартфонов. Почему за их громкими словами так часто скрывается разбитая жизнь, долги, одиночество и звенящая пустота? Почему те, кто кричит о любви, чаще всего изменяют, а те, кто кичится своей честью, первыми вонзают нож в спину? Восточная мудрость гласит: пустая телега гремит громче всего. Древние тольтеки знали, что истинная личная сила никогда не ищет дешевых аплодисментов толпы. Сила монументальна. Она пребывает в глубокой, пугающей тишине. 90-летний Аксакал Аскар, чей тихий голос заставлял умолкать самые бурные споры на степных советах, часто повторял древнюю притчу о гончаре. Он знал, если человек слишком шумен, его кувшин души пуст. Суета на базарной площади. Солнце медленно катилось к закату, окрашивая бескрайние степные просторы в цвета расплавленного золота. Ветер лениво шевелил сухую полынь, а у костра, тихо пощелкивающего ветками саксаула, сидел Аксакал Аскар. Его руки, покрытые сетью мудрых морщин, размеренно перебирали деревянные четки. Рядом со старцем, тяжело вздыхая, сидел Мурат, молодой, амбициозный мужчина, недавно открывший свое торговое дело в городе. Его лицо было бледным, а в движениях сквозила нервозность. «Аксакал, у меня опускаются руки», — хмуро заговорил Мурат, глядя на огонь. «В нашем городе есть купец по имени Карим. Он невероятно шумен. На каждом углу он кричит о том, какие у него лучшие шелка, сколько золота он заработал и какие великие люди у него в друзьях. Он постоянно хвастается, спорит, доказывает свою важность. И люди верят ему. Толпа бежит к нему, его уважают, его зовут на все праздники. А я работаю честно, тихо, создаю качественный товар, но меня никто не замечает. Неужели, чтобы добиться успеха в этом мире, нужно стать шутом и крикуном? Неужели наглость и шум побеждают тишину и качество?» Аксакал Аскар поднял взгляд, и Мурату показалось, что в глазах старца отразилась вся вековая глубина степного неба. Старик слегка улыбнулся и пододвинул к юноше глиняную пиалу с горячим чаем. «Ты смотришь на обертку, Мурат, но не видишь сути», — тихо, но весомо произнес Аскар. «Твой Карим похож на глиняный горшок, который забыли обжечь в печи. Он издает много звука, пока цел, но первый же удар судьбы превратит его в пыль. Послушай древнюю тольтекскую притчу о мастере-гончаре, которую мне рассказал мой дед, и ты поймешь, почему самые шумные люди – самые пустые». Древняя притча о двух кувшинах. Много веков назад, начал Аксакал, в богатом восточном городе жил старый гончар по имени Ахмед. Он был безупречным воином своего ремесла. Его руки знали язык глины, а его разум пребывал в постоянном безмолвии намерения. Каждый его кувшин был шедевром. Однажды к нему в ученики пришли два молодых парня. Первый, по имени Саид, был ловок на язык. Он без умолку говорил о том, каким великим мастером он станет, как затмит самого Ахмеда и как его кувшины будут украшать дворцы падишаха. Он работал быстро, шумно, постоянно подзывал прохожих, чтобы те оценили его промежуточную работу, и громко критиковал чужие изделия. Второй ученик, по имени Ильяз, был молчалив. Он часами сидел за гончарным кругом, вглядываясь в кусок вращающейся глины. Он ловил малейшие движения пальцев мастера, настраивал свое дыхание в такт вращению колеса и бережно относился к каждому комку земли. Саид часто смеялся над ним. «Что ты молчишь, как рыба? Так ты никогда не продашь ни одного горшка».
Мир должен слышать тебя. Через месяц мастер Ахмед приказал ученикам выставить свои первые готовые кувшины на базарной площади. Саид привез целую телегу горшков. Они были ярко раскрашены, но глина была тонкой и плохо обожженной. Саид встал посреди площади, громко зазывая покупателей, бил в бубен и кричал, что его посуда лучшая во всей Поднебесной. При движении его телеги кувшины бились друг об друга, издавая оглушительный, звонкий грохот. Ильяс принес всего один кувшин. Он был тяжелым, простым, благородного темного цвета, без лишних узоров. Ильяс поставил его на ковер и молча сел рядом. При ходьбе его кувшин не издавал ни единого звука. Он был плотным, монолитным и тяжелым. 3 урока истинной плотности. Аксакал Аскар замолчал, давая Мурату прочувствовать образы притчи, а затем продолжил, раскрывая сакральный смысл тальтекского знания. В тот день мастер Ахмед подошел к телеге Саида, заговорил старец, взял один из его громко звенящих горшков, поднял над головой и просто щелкнул по нему пальцем. Звук был долгим, пронзительным и пустым. А затем мастер отпустил его, и горшок разбился на мелкие осколки от легкого соприкосновения с землей. Ахмед посмотрел на Саида и сказал слова, которые должен запомнить каждый мужчина. Урок 1. Шум — это маска страха и нищеты духа. Когда человек слишком громко заявляет о себе, произнес Аксакал, его намерение истощается через рот. Саид кричал на базаре, потому что внутри него жил панический страх. А вдруг они поймут, что мои горшки плохие? Вдруг они увидят мою неопытность? Шумные люди в твоем городе кричат о богатстве и связях по той же причине. Их эго пытается создать иллюзию силы, чтобы защитить свою уязвимую, пустую сердцевину. Истинное богатство не нуждается в доказательствах. Мудрый Амар Хайям писал, в базарном блеске, в суете речей, ты не найдешь глубоких ключей. Лишь тот, кто полон, истинно молчит, а пустота на всех углах кричит. Запомни, чем меньше у человека внутренней силы, тем громче он топает ногами и кричит. Урок 2. Истинная плотность звука не издает. Затем Ахмед подошел к кувшину Ильяса, продолжил Аскар. Он ударил по нему железным ключом. Звук был коротким, глухим и тяжелым, словно мастер ударил по вековой скале. Кувшин Ильяса был полон плотности, глина была обожжена безупречно, в ней не было пузырьков воздуха и скрытых трещин. Он молчал, потому что его суть была завершенной. Человек, обладающий личной силой тальтеков, похож на этот кувшин. Ему не нужно спорить, доказывать свою правоту или хвастаться победами. Его поступки, его взгляд, его монументальное спокойствие говорят за него. Когда такой мужчина входит в комнату, все умолкают не потому, что он кричит, а потому, что ощущают тяжесть его присутствия. Его тишина давит сильнее чужого крика. Настоящая сила всегда спокойна и лаконична. Урок 3. Испытание временем и штормом. На следующий день на город обрушился страшный ураган. Тихо произнес старец. Торговые лавки на базаре рушились, ветер швырял вещи. Телега Саида перевернулась, и все его звонкие, раскрашенные кувшины разлетелись в пыль от ударов ветра и камней. Они не выдержали давления реальности. А кувшин Ильяса упал с помоста, покатился по камням, но на нем не появилось ни единой царапины. Более того, проходящий мимо богатый караванщик, искавший надежные сосуды для долгого пути через пустыню, поднял этот кувшин, оценил его тяжесть и плотность, пришел к Ильясу и выкупил все его будущие работы на 10 лет вперед. Шумный Саид остался ни с чем, а молчаливый Ильяс стал признанным мастером. Логическое завершение, сила безмолвного воина. Мурат сидел у костра, опустив голову. В его разуме словно рассеялся туман базарной суеты. Он вдруг с предельной ясностью увидел купца Карима, не как успешного великана, а как хрупкий, пустой горшок, который гремит только до первого серьезного кризиса. Мурат посмотрел на свои ладони,
прислушался к тишине степи и почувствовал, как внутри него рождается твердый, нерушимый стержень. «Я понял. Аксакал», — тихо произнес Мурат. «Мой долг — не кричать громче Карима, а делать свои кувшины плотными». «Именно, юноша», — одобрительно кивнул Аксакал Аскар, подбрасывая последнюю ветку в угасающий огонь. «Направь всю свою энергию не в язык, а в намерение своего дела». Кодекс тишины от Аксакала. Умножить на правило 1. Перестань спорить с глупцами. Если кто-то громко доказывает тебе свою правоту, улыбнись и промолчи. Твое молчание сохранит твою силу, а его крик опустошит его кокон. Умножить на правило 2. Никогда не хвастайся доходами и победами. Пусть твои результаты говорят сами за себя. Когда твой замок будет построен, люди увидят его без твоих рассказов. Умножить на правило 3. Ищи плотность во всем. В словах, в друзьях, в делах. Избегай шумных компаний и пустых разговоров. Они, как ржавчина, разъедают твою личную силу. Прошел год. Мурат полностью изменил свой подход. Он перестал посещать пустые купеческие собрания, где Карим продолжал блистать своими речами. Мурат молча, скрупулезно улучшал качество своего товара, контролировал каждую деталь и держал железное слово перед клиентами. И вот, когда в стране начался затяжной экономический кризис, мыльный пузырь Карима лопнул. Оказалось, что его бизнес был построен на огромных долгах, а великие друзья отвернулись от него при первых же проблемах. Его шумная империя превратилась в прах за одну неделю. А к молчаливому Мурату выстроилась очередь из самых надежных и богатых купцов города, потому что все знали, его слово — кремень, а его товар — вековая скала. Он победил, не издав ни одного лишнего звука. Эпилог — высший закон вселенского безмолвия. Помни эту древнюю притчу о гончаре, дорогой слушатель. Шелестит ночной степной ветер, унося искры костра к звездам. Не бойся тех, кто кричит, хвастается и пытается подавить тебя своим шумом. Они лишь пустая посуда, бьющиеся друг от друга на ухабах жизни. Храни свою тишину, созидай свою внутреннюю плотность, будь безупречен в поступках и тверд в своем намерении. И тогда твой кувшин силы никогда не разобьется, а истинное уважение и вечный достаток придут к тебе без лишнего шума. Ибо золото лежит в глубине земли в абсолютном молчании, а дешевая галька всегда шумит под ногами прохожих.